И всем привет, дорогие друзья, с вами я, просто Макс, и сегодня я вам покажу такой интересный механизм. Вот он сзади меня. Это такой камин, да, вы не ослышались, это именно камин. Нажимаем первый раз на рычаг, э, камин поджигается сам. И второй раз он тушится. Поджигаем, и он сам тушится. Вот такой вот он компактненький, такой маленький. Ну, я думаю, не на сервере, а где-нибудь просто вот будете вы играть в обычное выживание, он вам такой камин пригодится в доме. Чисто вот для красоты. Итак, начинаем постройку этого механизма. Сначала ставим здесь так два поршня. Потом ставим вот здесь вот так вот адский камень. Потом ставим два раздатчика. Здесь убираем всю землю, которая под раздатчиками стоит. Ой, так, сейчас вот так вот. Теперь нам нужно их накрывать. Вот так берем таким вот способом. Их, как бы, так скажем, скрываем, чтобы они как-то покрасивее выглядели. Раздатчики. Так. Вот так вот. Теперь вот так вот. Вот так. Ну, накрываем еще один слой. Ну, и как вы уже можете догадаться, этот механизм не будет, конечно, работать без небольшой такой редстоун схемы. Вот видите, рычаг не работает. Вот. Редстоун схема будет вот такая. Ставим вот сюда вот редстоун красную пыль. В общем. И ставим сюда редстоун факел один. Вот. Все. Теперь ставим сюда вот рычаг. Ну, я для красоты вот так вот сделаю. Ставим рычаг. Ну и нажимаем. Ага, конечно, я же забыл самое главное. Это огнево нужно положить в каждый раздатчик. Вот, все, теперь вообще полностью точно работает, все. Вот, видите. Механизм очень интересный, если какой-нибудь сервер есть ну, не знаю, на лицензии или на пиратке, если есть какой-нибудь сервер, где можно, ну, где разрешены раздатчики, зажигалки, то вы смело можете вот такой небольшой вот механизмик построить дома у себя. И кто будет к вам, допустим, приходить, какой-нибудь друг он будет, ну, не знаю. Ну, лично мне бы такой механизм понравился, если бы я у друга у своего увидел. В общем-то, вот все, что я вам хотел показать, дорогие друзья. Давайте наберем на этом выпуске 5 лайков, и сразу же я выпущу новый выпуск. И следующий выпуск будет, может быть, либо по голодным играм, либо еще по каким-нибудь мини-играм. Так что всем удачи и всем пока!